Здорово, камрады! В прошлый раз я рассказывал о клиппинге AMOLED экранов на примере Samsung Galaxy A5 и OnePlus X. Ну, я думаю, вы помните этот выпуск. Если вы не смотрели его, можете посмотреть вот здесь вот. В комментах вы просили включить в обзор устройством классом выше, что мы сегодня и сделаем. Итак, не так давно у меня был на тестировании Samsung Galaxy S7 Edge, поэтому мы можем рассмотреть его поближе. Для начала глянем на равномерность свечения его экрана. Как видно, она не идеальна, но все же она лучше, чем у Samsung Galaxy A5 2016 года. И примерно такая же, как и OnePlus X. Тут можно подумать, что у S7 и OnePlus X примерно одинаковые матрицы, только вот у S7 она, соответственно, скругленная. Но на самом деле это не так, так как что OnePlus страдает сильным уводом гаммы в зеленый оттенок. То есть зеленит, как говорят на просторах интернета. В принципе, это довольно распространенный недостаток всех AMOLED матриц ранних поколений. Такое на самом деле было очень сильно видно, когда выходил Samsung Galaxy S2 и iPhone S4. iPhone 4 и 4s. Окей, у Samsung Galaxy S7 таких проблем нет, но у него есть другая проблема, это полосы. В общем, их можно было заметить и на предыдущих фотографиях, если вы были внимательны. Вот как они выглядят, можно глянуть. Хочу особо отметить, что это не брак экрана и не шум от матрицы фотоаппарата. Да, такая проблема действительно есть при реальном использовании, правда, нужно очень постараться, чтобы ее увидеть. Вот эти вот полосы заметить как-то вот в фильмах, например, и практически невозможно. Но при темной заливке и максимальном уровне яркости экрана такое увидеть все-таки можно. Поэтому паниковать и писать комменты в стиле «а у меня типа такого нет, у тебя брак какой-то был» или проблемный телефон, ну, не стоит. Если есть желание увидеть эти линии, то сделайте 7% заливку черного и выкрутите яркость дисплея на максимум. При отсутствии ярких источников света вокруг эти линии в принципе можно будет разглядеть. Итак, мы выяснили, что перед нами совершенно разные модели AMOLED матриц. Они отличаются своими особенностями и характеристиками. Теперь глянем на клиппинг. Более того, добавим к сравнению недавно протестирований и весьма свежий смартфон Xiaomi Redmi Pro, который в ходе тестирования продемонстрировал довольно интересный момент. Он отливал не зеленым, как обычно делают это бюджетные AMOLED матрицы, а красным. Итак, сведем все данные в одну таблицу и вуаля. Первое, что бросается в глаза, это все матрицы имеют очень разное поведение. Экран у Galaxy S7, например, клипует первые 4 паттерна. Galaxy A5 столько же. Но только у него все это сопровождается вакханалией какой-то цветов. OnePlus X демонстрирует самую высокую сопротивляемость к клиппингу. То есть у него всего 2 паттерна неразличимы между собой. Ну а Xiaomi не видит разницу между 3 паттернами, то есть это какой-то вариант между. При этом видно, что по равномерности свечения и окрасу серого градиента это очень различные экраны. Подведем выводы. Сегодня мы узнали о том, что клиппинг у разных моделей может иметь самые разные проявления. Нет какой-то четкой зависимости от производителя или цены аппарата. По всей видимости, тут играют роль технологические какие-то нюансы или, возможно, просто подрядчик. Хотелось бы еще, конечно, узнать, насколько разнится клиппинг в рамках одной модели смартфона, но возможность выяснить это будет у меня едва ли. Так что на сегодня у меня все. До новых встреч.